Золушка, ты снова перемоешь весь пол? Да. Ты снова перестираешь всю одежду? Да. Потому что сегодня самый богатый герцог нашего королевства, Синяя Борода, приглашает нас на новогодний бал. Мамочка, это самый завидный жених. Не для тебя, жаба. Что? А ты селедка. Жаба, селедка. Рожки мои должны быть самыми красивыми сегодня. Правда, Золушка? Да, матушка. Что это такое? Что? Бьючесы. Бьючесы? На дворцовой башне? Да. Это что значит? Это значит, что они дорогущие. Не то. Кучу денег стоят. Не то. Это значит, что мы опаздываем. Золушка, Золушка, рассыпайся, Золушка. Сколько можно ждать конфет? Распарила на обед. Заплети мне косы срочно. Мама, не готовы, дочки. Золушка, не плачь, бедняжка, не поглажены рубашки, расшнурованы корсеты, мои девочки раздеты. Быстро в доме прибери, быстро в доме прибери, ну живее, раз, два, три. Собираемся на бал, на бал, на бал. Раздается звук фанфар из небес. Почему одним балы, а другим мести полы? Мне одной крутиться в доме от корыта до метлы. Золушка, Золушка, всю испили кровушку, я на радость льбеду, все равно на бал пойду. Не смеши нас, замарашка, полируй на туфлях пряжку. На валан пришей к подолу, прибери опять по дому. В спальне переклей обои, вот морока мне с тобою. Все, вечерний час настал, все, вечерний час настал. Приезжать пора на бал. Собираемся на бал, на бал, на бал. Раздается звук фанфар из невест по всей округе. Карнавал. Почему одним балы, а другим нести полы? Мне одной крутиться в доме от корыта до метлы. Солнышко, солнышко, просыпайся, солнышко. Почему одним балы, а другим нести полы? Солнышко, солнышко, просыпайся, солнышко. Почему одним балы, а другим нести полы? Подметешься дорожки в саду? Да! Ты немедленно вырастешь розы? Да! А когда освободишься, поможешь моим крошкам одеться? Да! Матушка, мне хотелось бы тоже поехать с сестрами на бал. Что? Ну, я помогу им выйти из кареты и поправить бантики. Открою тебе волшебную тайну. Они будут без бантиков. Да! А ты сиди дома. Сиди дома. Дома сиди. Замарашка. Крошки мои за мной. Золушка, Золушка.